Чому в нашій культурі сформувалося таке відношення негативне до віку? Так, воно в нас є якось обоє менталітету. І як дійсно себе переконати в тому, що це не просто нормально, а є якісь ще й позитивні зміни з віком, так, якась можливо мудрість, можливо, якийсь статус. Тобто в 45 ми можемо бути набагато краще, цікавіші, ніж 25. Негативне відношення к возрасту складається все-таки, видимо, с тем, что возрастные какие-то вот внешние факторы, они имеют место быть. И в нашей культуре люди часто завязаны на внешних проявлениях, на своих физиологических способностях, на том, как они могут проявлять себя в социальной жизни. И часто люди не принимают естественного процесса, что вот в 25 я мог одно, а в 45 другое. Почему-то вот Людям хочется в 45 иметь такие же возможности и такую же внешность, как в 25. И это всего-навсего такая культуральная особенность непринятия себя. Если же человек начинает жить в гармонии с тем, что есть, то у него находится гораздо больше сил человек, который должен соответствовать какому-то внешнему статусу, какому-то уровню, он очень много энергии на это тратит. Если же он принимает свое состояние, принимает свой возраст, тогда можно свои 72 года встретить в низовьях Амазонки. То есть у человека тогда хватит энергии на все. И в 60 лет можно изменить личные отношения. Если они заканчиваются, можно начать другие. И вот интересно, что люди обычно возраст принимают как нечто негативное, не учитывая, что они приобретают мудрость, что они приобретают те качества, которых ну, априори не может быть у человека в 20 лет. То есть это способность воспринимать мир, чувствовать ну вот, видеть жизнь гораздо более богаче и принимать ее такой, как она есть. Потому что мудрость с годами, она только увеличивается, никуда от этого не деться. И говорят, что женщина с возрастом, она может быть более женственной, чем девочка в 15 лет, и в ней есть больше шарма. Больше того, чего ну вот, априори, априори не может быть у 15-летней девушки. То же самое появляется у взрослого мужчины. Респектабельность, Тобто в этом тоже очень теж дуже багато этом дуже багато того, чим можна жити і наслаждатися. Є такий вираз, що якщо ми сумуємо за якимись подіями, які вже сталися, ми живемо в минулому. Якщо нас бентежить, що буде завтра, ми живемо в майбутньому. І таким чином, у такий спосіб, ми пропускаємо саме те, що з нами відбувається зараз і взагалі випадає теперішній час. Так? Як себе можливо навчити жити тут і зараз, насолоджуватися цим життям кожного дня? так? И ведь этого отримувати это уже довольно. Да, это особенность нашей культуры, жить или в прошлом, или в будущем. Это славянская культура, на этом вся построена, на этом построено христианство. И вот восточным людям с этим проще, потому что там все живут под девизом «жить здесь и сейчас». К сожалению, нам нужно этому учиться. Это как такой тренинг, на самом деле проживание и положительных эмоций, и каких-то с первого взгляда отрицательных, там страха или горя, или радости, или вдохновения, если мы это проживаем здесь и сейчас, мы наполняем всю свою структуру телесную, эмоциональную, мы этим заряжаемся, и это дает вот нам эту возможность быть в контакте с реальностью. И тогда не нужно возвращаться назад, и тогда не нужно мечтать о будущем, а наслаждаться моментом, Тим, що вот сейчас є рядом нами. і до чого ми прийшли до дня народження? Тобто, це є нормою, взагалі різні варіанти його проведення, так і відмічати, і не відмічати якось до нього особливо ставитися чи не особливо і треба. не на день рождения, а на к чему людина так относится к Дню Если человеку вообще не хочется отмечать день рождения, здесь нужно просто задуматься, что же это за выбор. Если это осознанный выбор, например, не заниматься какими-то трудоемкими вопросами приготовления праздничного стола, это один вопрос, то есть это взрослая позиция. Если у человека нежелание отмечать день рождения связано с какими-то очень сильными душевными ранами, травмами это уже, конечно, повод для того, чтобы с этим работать. То есть на самом деле нежелание отмечать день рождения, оно может быть очень здоровым или очень полезным. И вот если это здоровая позиция, ну не хочу отмечать, я знаю, что мои многие друзья просто в свой день рождения уезжают куда-то далеко, потому что утомились накрывать столы, и весь их день рождения превращается в то, что они должны там, принимать гостей, ухаживать за ними. И это суета им надоела, и они уезжают, наслаждаются жизнью. Это абсолютно здоровая позиция. Мне 23 года, и я встречаюсь с хлопцем уже третий год. В этом году он меня не приветствовал з днем рождения. Как это расценивать? Для меня, как для человека, що любит знаки уваги с приводу и без, такая ситуация – это шок. Юлия, Харьков. Мы не знаем, что там было на самом деле, то есть, что было до того, как молодой человек не поздравил девушку с днем рождения. Может, там ссора имела место быть. Мы не знаем, что было после того. Мы не знаем о традициях в его семье. И мы не знаем, что девушка подразумевает под вопросом ⁇ не поздравил с днем рождения ⁇ Это не позвонил или не отправил смс или не подарил какой-то дорогой подарок. То есть на самом деле ситуация очень такая ну, мягкая, неясная, и один факт, что не поздравили с днем рождения, ну, он не является чем-то таким очень страшным для того, чтобы рассориться, для того, чтобы испортить отношения. Но этот факт может быть причиной для прояснения отношений. То есть девушке нужно было бы просто задать вопрос, почему не поздравил, что случилось, и ей относиться ну, как-то с большей мудростью к этому. Не поздравил, потому что не смог, не поздравил, потому что забыл. То есть все мы живые люди, и разное может случаться в жизни. Может, он злился на нее сильно и не поздравил. И здесь тоже повод прояснить отношения, что же такое у них происходит, что вот не поздравил человек. Почему такое произошло? И в любой ситуации вообще про отношения мне хотелось бы сказать, что какие-то единичные случаи, единичные поводы, но они не для того, чтобы отношения разрушались. И я сторонник того, чтобы в любой ситуации говорить, прояснять, понимать, что происходит, и сохранять отношения, если там действительно есть чувства. Я стала жити з хлопцями вже два роки разом. Мене бентижить, що в його родині не прийнято святкувати ані новий рік, ані дні народження. Я зі своїми подарунками та промовами відчуваю себе білою вороною. У моїй родині все інакше. Действительно, в разных семьях есть разные традиции. Где-то принято дарить подарки, где-то не принято. Где-то ограничиваются звонком по телефону, где-то вообще не звонят. То есть это может быть связано с укладом семьи, с финансовым состоянием семьи, с культуральными особенностями. То есть есть люди радушные, есть более закрытые. И здесь уже вопрос того, как эта девушка, которая привыкла дарить подарки, привыкла дарить свое внимание и сама получать в ответ то же самое, насколько она готова принять другую ситуацию, другую картину мира, где никто никого не поздравляет, где не дарят подарки, как она может найти нечто среднее для того, чтобы не обижаться, если ее не поздравили, и не быть белой вороной в кругу семьи своего молодого человека, где совсем другие правила. Я думаю, что здесь важно уважать то, что было в его семье, не стараться изменить то положение, которое есть. Даже если девушке кажется, что это просто замечательно дарить подарки, и надо срочно что-то менять. Никто не дарит подарки, никто никого не поздравляет, ввиду новые правила. Вовсе не нужно этого делать, потому что самые благие намерения – это всего-навсего наши намерения, это всего наше видение мира. И не факт, что эти намерения, эти желания помогут кому-то стать счастливее. Мені 25, А я ніяк не зрозумію, що дарувати своїм хлопцям на день народження. Якось так, щоб і подарунок був цікавим і щоб не дешевим, і щоб не зробити з хлопця Альфонса. Маша. Когда девушки встречаются с молодыми людьми, здесь действительно становится вопрос того, а какой же подарок подарить, если вдруг в день рождения или какая-то знаменательная дата или событие. И я думаю, что девушка это все-таки девушка. И не нужно, наверное, лечь, прям тянуться из последних сил для того, чтобы подарить какой-то очень дорогой подарок. Все-таки подарок – это знак внимания, это должно быть что-то интересное, для кого-то полезное, а для кого-то просто творчество какое-то. Здесь нужно знать, какому человеку вы дарите подарок и что для него важно, чтобы эта вещь была какой-то функциональной, чтобы она принесла ему пользу, чтобы он пользовался там бритвой или одевал носки или это человек творческий, который будет ценить полет вашей мысли, креативности и творчества. То есть очень большое значение имеет тот человек, которому мы дарим подарок. А часто бывает, что человек, который дарит подарок, он скорее дарит что-то такое, что было бы приятно ему. Но вот здесь нужно отключиться от того, что нравится мне, и почувствовать, что же понравится этому человеку, что же сейчас уместно в его жизни, или действительно что-то полезное для жизни, или что-то такое, что может ему доставить минуту радости, наслаждения, это будет для него самым лучшим в данный момент времени. То есть очень важна уместность подарка. Хоча лікар Комаровський радить, для дитини навіть хворою є більше приводів бувати на вулиці, ніж не бувати. Перефразувавши лікаря та продовживши його концепцію здорового мислення, ми можемо сказати, що ми маємо більше приводів радіти та святкувати, ніж не робити цього. Принаймні агресивіше. А ми чекаємо на ваші та питання за нашим милом. А життя, як завжди, ще простіше. Прощаємось.